Всем привет, с вами Гату, Тимур, и сегодня будем проходить с вами. Я хочу сразу кое-что купить. Сразу говорю, тебе плохо слышно. Понятно. Фу. Я покупаю себе маску пчеловода. Все. Короче, Кого ты маску купил? ну самую первую. Типа в локации 25. А, понял. А можешь показать? Я, если что, А, ой, я вижу. Ну, прикольная маска. Ля, у меня даймонд. взял. Майска. А ты в какую птицу идешь? Там 5 яичек надо, алмазных. Теперь Я сейчас буду открывать таки плантер. Раз, два, три. Вот всё. залупа. Херня всякая выпала. Ща. А, а почему я мог раньше заходить, типа, в этот магазинчик, это медведю? А сейчас я, типа, не могу зайти. Там, где Хз. плантер покупать. А, плантер. Типа ты мог, а теперь не можешь? Да. А я хз, знаешь. Может там биквип? Может там биквипа нужно, чтобы войти? Вот тут биквип можно купить ни хера. Ой, извини. Я знаю, на что на слот. Ни хрена. Я нормально такие биквипы купился. Правда, почему-то один отображается. А мне сейчас на слот Потом. копить? А, что? Мне на слот копить или такое? Ну да, на слот. Ну вообще у тебя мало, почему у тебя надо много. У меня чуть-чуть осталось. Боже, дебил. А. О, хорошо вообще. На садфлаверы тут. Или на роза. На роза. А я пойду пока что поиграю в ММ. О, плюс 5. Может,
у меня новая лунная. Тебе покидать Желебенов? Не знаю. А ты играл на тесте? Что? А ты играл на тесте? На тесте? Да. Ну, на публичном, да. Я там тоже играл, там полная фигня. Вот если бонусы там на все бесконечно давали, было бы очень прикольно. Как в прошлом году, 16 декабря. Ой, я этот Росток вызвал. Красава. А я не могу заспавнить. Через 8,5 часов только. Да. А, он в локации 25. А хочешь я в Виндиби заспавню? Кого? В Виндиби. О, тут какой-то буст. Это не буст, это моб. Я стикер нашел. Стикер хорош. И грибы и Росток. Охренеть! Охренеть! А чё тебе? Мне дали, короче, не Виндиби, а 6 микроконвертеров, 3 Magic Бина, 6 филдайсов и еще что-то. Так, сейчас посмотрю. А, так. И еще 8,5 миллионов меда. Ну это херня полная. А где ты? Вот. Ой, опять могу заходить. Ой-ой-ой, фарм маленький. А жиза? М, Я сейчас себе нафармлю сразу и на... Ну, ладно. я тебе рекомендую на палку фармить. Ни одного лунного чарма не хватает. А что? На этот, на амулет одного чарма. А, понял. А, у меня же такого начался. И маунти. У меня на секунду зависло. Давайте пчелы в воде.
ёбаный в рот. А. О, расту. Настя, ой. Ёпрст, у меня фарм 4 миллиона. А ты в какую пиццу идешь? Синяя. Как это? Я по улю твоему ты в разноплан идешь. Мне тоже разноплан. Это говорить. Да. Ну, до 40 пчел нету смысла идти в какую-то. Не, у меня там дальше уже будут 20 лярдов новые соты стоить. Это там очень там лютые ценники будут. Мне придется, чтобы купить новый сот, мне придется на макро на ночь ставить. Вообще сколько света мотать будет. Ну, тут вообще на бамбуке хаос творится. Мне надо на кухню. А мне на какую пчелу в этот билеты купить? А на какой пчелов? А у тебя фотонка есть? Нет. А не копи на фотонку. Не пожалеешь. Это прям лютая будет. А, И желательно потом ее отдари, потому что опять instant conversion будет процентов. Либо можно кота купить, но я лучше советую фотонку. Блядь. о, сколько там за это? О, перезарядился, давай это купить. О, да. Боже, как я ненавижу, когда... Как же я ненавижу, когда инвентарь за пару секунд забивается. Нереально фармится. Сколько у тебя билетов? Понятно, пока что это Сколько им просто плохо 58. слышно? 58. 68? А, нормально. Копи долго еще. Блин, если мне с 15 семечка дарится. Дарится пчела. Не одарилась. Наивный. Не надо тратить вещи, чтобы пытаться одарить, типа, с помощью семечек. Там. Я знаю, я просто проверял. Я все равно быстро накоплю. Семки. Или лучше не тратить на то, что
Я просто не знаю, как это дарить. Я в этом плохо шарю. Печенька там, блин. Джельки это сложно для меня. Капец. Да. Уже половина съела. А ты сейчас видео записываешь? Да. Понятно. Вот. Я О, я иду к тебе. Я сейчас тебе сплинкеры поставлю. 15 минут уже. Ага. О, держи, Джельбина. Вот всё. А? Чё? Гомонда цыпленка убьем. Ну, давай. Идем. А мне этот попытаться из семечек или клубник одарить этот пчелу. Или лучше не тратить себе. У меня У меня в клубнике, ой, черники очень мало, но клубники и клубники ананасов прям вообще завались. Прям вообще склад. Это очень хорошо. Я их тратить ни в коем случае не буду. Артобстрел цыпленка. Все, я сейчас переварю мед и пойду себе малыш. Ок. Ну, а там уже я- Если у меня выпадет мифическое яйцо, я просто в небо улечу от радости. И там шанс 1 на 1 000 000. Куда? Я за все время, как убивал Мондачика, только один раз видел, как выпадала старшая лейка, и то у нас с турки ее забрал какой-то рандомчик. И потом Понял. Бывает такое. Сколько запись идет? 20. Понятно. Сейчас. Или это не так? А на компе все норм. Все, я купил себе слот. Пошел открывать. А, кстати, а сколько у тебя пчел? У меня теперь 28. А, хорош. У меня даже 44, а не 43. Да. Вообще Был круто. золотой.
А я на это выполнил 5-й его квест. Мне оставлять командира или заменить? Командира? Да. Меня нема. Ну, вообще он дает кое-какой хороший буст, Критикал. который полезен. Не, оставляй его, он тебе пригодится сначала. Хотя, не хз. У меня Короче, оставляй. окей. Оставляй. Ладно, все. С вами был Гато. С вами И друг я, Тимур. Тимур. Всем пока.